Проработав на ликероводочном заводе более 20 лет главным инженером, вот от такой протечки в трубе, по которой течет спирт, у меня появляется только чувство грусти, а не желание радости, как было ранее, когда я всегда присасывался и напивался, даже не разбавляя его. А теперь у меня вызывает это желание грусти, потому что уже нету сил. А грусть еще из-за того, что мне придется сейчас писать заявку и чинить это оборудование.